Евангелие от Луки, 7 главу, 29 по 35 стихи. Это должно быть знакомое вам местописание, нет? Евангелие от Луки, 7 глава. Сделайте меня тише чуть-чуть. По крайней мере, на сцене. 7 глава, 29 по 35 стихи. Это знакомое местописание, нет? Я слышал, по крайней мере, что когда я начну проповедовать, вы будете знать. 29 стиха. И весь народ, слушавший его, и метари, воздали славу Богу. Крестившись крещением Иоанновым. 30 стих. А фарисеи и законники отвергли волю Божью о себе, не крестившись от него. Тогда Господь сказал: с кем сравню людей рода этого? И кому они подобны? Они подобны детям, которые сидят на улице, клещут друг друга и говорят: мы играли вам на свирели, и вы не плясали. Мы пели вам плачевные песни, и вы не плакали. Ибо пришел Иоанн Креститель, ни хлеба не ест, ни вина не пьет, и говорите: в нем без. Пришел Сын Человеческий, ест и пьет. И говорите: вот человек, который любит есть и пить вино, друг метарям и грешникам. 35 стих. И оправдана премудрость всеми чадами ее. Незнакомое местописание? Я проповедую сегодня на теме: не отвергай волю Божью о себе. Кто-нибудь слышал такое название раньше? Это вторая часть. Предыдущее воскресенье, это не этого, предыдущее воскресенье, меня не было в церкви. Здесь была сестра София, мой помощник. И она как раз проповедовала об этом, правда? Не отвергай волю Божью на себя. Воля Божья – это цель Божья о нашей жизни. Воля Божья – это, может быть, вы уже запомните на английском, purpose Бога о нас, purpose. Вы слышали это слово много раз на следующей неделе, на прошедшей неделе. Это цель Бога о нас, воля Божья о нас. Как будто сестра София знала, что понедельника доктор Майлз Монро будет проповедовать о цели, о воле Божьей, о предназначении Божьей. И она проповедовала как раз в воскресенье об этом. Это Дух Святой. И я как раз планировал проповедовать об этом. И все равно решил эту проповедь мою все равно считать. Но в четверг уже. То есть продолжать эту цикл. Это Дух Святой. Вы же не знали, что доктор Монро, что будет проповедовать. Так что сестра текла в Духе Святом. Доктор Монро тоже. Я тоже хочу продолжать эту тему. Итак, не отвергай Божью волю или волю Божью о себе. Кто был на семинаре доктора Майлз Монро? Боже мой, а кого не было? Машите вашей рукой. Так. Как вы умудрились? Как вы умудрились, да? Нехорошо. Вам надо было следить за объявлениями. Есть некоторые вещи, которые нельзя пропускать. Потому что я сейчас смотрю по видео и по видео, по аудио, кассеты. И я знаю, что это все равно не то. Это хорошо, информация та же самая. Но в зале лучше, я вам скажу.
Аминь. Итак, поэтому, если кого-то не было, возьмите, пожалуйста, ваши кассеты, эти кассеты. Я просто, умоляю вас. Это так поможет вам. Вы даже себя не представляете. Это помогло мне, будучи ваш пастор. Я сам слушал повторно. Я еще буду слушать, только Бог знает сколько. Так что вам нужно хотя бы слушать один раз. Все проповеди. Каждое слово, ценность. Я продолжал в этом русле. Не отвергай волю Божию о себе. Давайте посмотрим это 29 и 30 стихи. И весь народ, слушавший его, и мытари воздали славу Богу, крестивши крещением Иоанновым. А фарисеи и законники отвергли волю Божию о себе, не крестившись от него. Иисус был послан в мир Богом Отцом. Кто уверен об этом? Потому что Бог переживал о тех событиях, которые на земле происходят. Бог имеет нас в виду. Бог имеет тебя в виду. Из-за его переживания обо мне, из-за его переживания о вас, он решил делать что-то о нашей судьбе с вами. И решил послать Сына своего единородного на смерть, чтобы тот отдал свою жизнь за нас. Иисус Христос пришел на землю, был послан Богом, не просто чтобы спасать нас. В этом слове спасение входит 5 основных различных причин, значения. Это слово не просто абстрактное какое-то слово спасать. В этом понимании слова спасение это чтобы дать нам жизнь вечную, чтобы исцелить нас, чтобы дать нам перспективу, смысл жизни. То есть чтобы искупить нас. То есть в этом слове входит чтобы освободить нас. В этом слове входит различные понимания. И одно из пониманий спасения, чтобы спасать нас, это то, чтобы дать нам чувство ценности, чтобы дать нам направление в жизни, чтобы собрать нас, чтобы дать нам волю Бога, чтобы открыть нам волю Бога, чтобы дать нам смысл жизни, чтобы дать нам цель в жизни. Вы помните Евангелие от Матфея, 9 глава, 35-36 стихи. Иисус написано, 34 по 36 стиха, что Иисус видел толпу народа, и ему стало плохо. Можете себе представить? Иисус видел толпу народа, как мы с вами видим в метро, на улице, на остановке, и ему стало плохо вдруг. Это разные люди. Это и мытари, это богатые, это и фарисеи, это положение, которые имели, это государственные деятели, это и простые, и бедные, и ему стало плохо, когда он видел все. Написано, и там говорится, почему? Потому что он сказал, эти люди рассеяны и заблуждены, как овцы без пастыря. Бог так видит мир. Люди заблуждаются. Люди рассеяны. Каждый ищет свое. Каждый ищет перспектив. Каждый ищет силы. Каждый ищет мысль Бога, его жизнь. Каждый ищет предназначение. Каждый делает что-нибудь. Каждый занят. Иисусу было плохо от этого. Можете себе представить? Мы должны быть как Иисус. Нам тоже должно быть плохо от того, что столько людей вокруг нас рассеяны, бесперспективны, заблуждены, блуждаются, пробуют то, другое, третье пробуют. Ничего не получается от них. Разбивают лоб, останки и так далее. Мы не должны быть равнодушны к этому. Это должно беспокоить нас, что люди рассеяны и заблуждены.
Иисусу была плохо. Потому что он знает свою цель. Он знает, к чему и почему он был послан. Одна из его целей – это чтобы дать цели, предназначение, дорогу, смысл этим людям. Но мы это тоже уже знаем, что если люди найдут Иисуса, они приобретут цель в жизни. Поэтому нам не должно быть все равно, нам тоже должно быть плохо, потому что мы знаем ответ, мы знаем лекарство, что им нужно. Мы знаем, что если только они доберутся до Иисуса, Иисус уже покажет им дальше, куда идти. Аминь. Now, тут, в этом месте Писания, которое мы читали, от Луки 7 глава 29 стих, написано, что многие люди, большинство людей, которые были возле Иисуса, они крестились от Иоанна, они воспринимали его, они, слава Богу, они приняли спасение, они шли за Иисусом. Надо написано в 29 стихе, что они воздавали Богу славу за то, что они получили спасение. Мы с вами тоже, почему мы славим Бога, почему мы поклоняемся Господу, мы воздаем Богу славу. Благодаря из-за того, что мы узнали. Слава Богу за то, что ты спас нас, что ты открыл нам глаза, потому что многие званых, но мало избранных. Мы есть как раз избранные, потому что мы уже откликнулись на это зов Бога. Окей. Но в 30 стихе невероятное вообще для меня. Написано в 30 стихе, а фарисеи и законники отвергли волю Божью о себе. Вы можете себе такое представить? А фарисеи и книжники отвергли волю Божью о себе, не крестившись от Него, не принимавшие Его, не принявшие Его, не крестившие от Него, они отвергли волю Божью на свою жизнь. Есть два типа отвержения воли Божьей. Первый тип отвержения воли Божьей, который мы видим здесь, это отвержение воли Божьей, отказ от воли Божьей при покаянии или спасении. Когда ты действительно призван, Бог тебя зовет, много званий, но мало избранных. Бог зовет на самом деле, конкретно. Ты слышишь проповедь, переключаешь. Ты слышишь, не знаю, кто-то рассказывает тебе, ты говоришь, ерунда какая-то. Какой Бог, мне когда я занят. Много званых. Или может быть вы здесь сегодня, вы приходите иногда в церковь, но никогда. Это первое отвержение воли Божьей на своей жизни. Когда люди отказываются креститься в Иисуса. Не крещение вот сейчас, а покаяться и войти в тело Божие, креститься в тело Божие. Когда люди отказываются принять Иисуса, Христа своим Господом и Спасителем, они не просто от Иисуса отказали. Любой человек, кто отказывается принять Иисуса, этот человек отверг спасение, этот человек погубил тут же свою душу. Кто бы он ни был, хороший, плохой, состоятельный, несостоятельный. Если человек отверг Иисуса, не принял Иисуса, он погубил свою судьбу. Так что если вы здесь первый раз, слушайте внимательно. Это вам касается. Вам надо задумываться об этом. Почему он погубил свою душу? Потому что Иисус был послан, чтобы спасти нашу душу. Путем прощения грехов. Если человек не примет Иисуса, отвергает Иисуса, естественно, что его грехи остаются на нем. Он не получает прощения грехов. А если он не получает прощения грехов, ему придется стать перед Богом, перед страшным судом и дать отчет за свой грех. А в страшный суд, кто попадает сюда, тот уже не оправдывается ничем. Это уже ад конкретно. Поэтому мы верующие, уже отметили Иисуса Христа, уже не попадаемся в страшный суд. Уже не попадаемся в страшный суд. Мы уже просто идем дать отчет Богу, как мы прожили свою жизнь и какие награды мы заслужили.
Но если человек уже отверг Иисуса, это значит, что он отверг и отказался от своего прощения, от своего искупления, от своего освобождения от влияния сатаны. Сам человек обращен в этой жизни. И, вы знаете, что Иисус пришел, чтобы открыть нам также, какая наша цель в жизни, какое наше предназначение, чтобы открыть нам волю Божию. Вот почему именно так и говорится в этом стихе, что те, которые приняли, которые отказались принять Иисуса, и которые не хотели креститься от Него, не просто говорится о том, что они отказались от Иисуса, или отказались от спасения, но написано также, именно говорится, что они отказали, отвергли именно волю Божию в своей жизни. Конечно же, когда человек приходит к Богу, Бог есть его автор. Мы помним проповедь доктора Майса Монро, да? Он говорит, что Бог ничего не делает без цели, так? Бог есть Бог цели. Никто не создан без цели. Бог создал каждого для какой-то цели в жизни. Третий, кто скажет, не все цели известны. Вы уже забыли ли, что ли? Хорошо, третий какой? Не все цели известны. Вот оттуда и проблема начинается. Не все, которые живут в этой земле, могут сразу знать цель, которую Господь предназначил их. Не все могут знать сразу, какое их предназначение. Допустим, я знаю людей, которые учились быть журналистом, как я, и теперь работают юристом. Я знаю людей, которые учились быть юристами, а теперь бизнесмены, допустим. Я знаю людей, которые учились быть врачами, а теперь музыканты. То есть, корректировка идет по жизни. Но когда мы у Бога, написано, не все цели известны, особенно когда мы в миру. Люди не могут сами знать свои цели. Хороший пример доктора Майс Монро. Он говорит, если я спрошу у этого микрофона, «Hello, для чего ты создан?» Он не ответит. Нужно спросить у создателя, у автора, у фабрики. Если я спрошу у машины, «Hello, как тебя зовут? Откуда ты создан? Для чего? Что тебе?» Он не знает. Надо взять, надо спросить у тех, которые создали его. Точно таким же образом, когда мы приходим к Богу, Бог, который знает, что Он нас создал с целью определенной, Бог, который создал нас для именно выполнения определенной цели, очевидно, что ему уже легче вести нас сюда, к этой цели, которую Он создал нас. Потому что хорошая мысль, что Бог не создает человека сначала, а потом ищет для него цели, как мы делаем. Мы уже живем, я уже прожил 20 лет или 30 лет, а потом говорит, слушай, а вообще, что мне... Он говорит, это хорошая мысль, что наоборот, Бог сначала находит задание, Бог сначала находит цель какая-то, задача, которую нужно выполнить в этой жизни, и ради этого Он порождает соответственного человека. Ага. Значит, если ты уже родился, это уже доказательство для того, что все, намечен. Есть цель уже для тебя. Если ты родился, все. Значит, эта цель уже есть. Но как я могу его найти? Не спроси у самого себя. Или у другой. Это то же самое, как машина будет спрашивать у другой машины. А привет, а как нам, для кто я? Когда мы пытаемся учиться у друг друга, в школу пошел, чтобы выяснить свою судьбу. Нет. Это в школе, в университете. Они только могут способствовать. Но они не могут тебе открыть. Кто может тебе открыть? Тот, кто тебе вложил в тебя эту цель. Тот, кто создал тебя для этой цели. Поэтому, когда мы приходим к Богу, очевидно, элементарно, просто, что мы находим, то есть Бог, который создал нас для этой цели, теперь ему легче просто направить нас в ту цель, ради которой он создал нас. Вы поняли теперь? Вы поняли, да? Поэтому четвертый принцип, о чем говорится? Цели.
Конспект, люди ищут конспект. Если ты хочешь знать цель чего-то, не спроси у этой вещи, а спроси у кого? У Создателя. Поэтому, когда эти люди вообще отказались от Создателя, это то же самое, что глина отказывается от горшечника. Да? Это то же самое, что это вообще иллюзия, это вообще абстракция, это вообще какой-то парадокс какой-то, вообще какой-то непонятный. Только человек способен на такое. Только человек. И он говорит, Богу не нужен, потому что у него есть маленький мозг, который Бог вложил в него. Он уже думает, он уже серьезно. Потому что Бог положил маленький мозг, или как вы говорите, мозжок. Это другой африканец мне подсказывает. Маленький мозг. И ты уже думаешь, я разбираюсь сюда. Сначала я уже все знал. Мне уже не нужен Создатель. Я уже самый умный. Свой ум. А то же самое, что таракан скажет, вот я уже знал, как вылазить, когда темно, и кушать что-то в кухне, и спрятаться. Значит, я уже все знаю. Однажды хозяин придет и включит свет неожиданно, и ты будешь еще бегать на стуле. У меня тоже уже такие примеры пошли. Давайте я вам один пример скажу. Самый умный человек. Давайте возьмем самый лучший, самый умный, самый лучший академик, профессор, гений по математике. Давайте возьмем самый лучшего. И возьмем не только одного, возьмем 100 самых лучших математиков мира. И мы называем их, это профессор по математике. Вы знаете, даже их 100, если мы возьмем. Давайте назовем 5 видов, 5 направлений математики. Раз. Все знают алгебру. Алгебра, хорошо? Геометрия. Тригонометрия. Да, анализ. Математический анализ. Нет, другое. Статистика. Хорошо. Возьмем это 5 направлений математики, да? Хорошо. Давайте возьмем только алгебру. Если мы соберем все 100 самых умных профессоров, гений, и мы им скажем, начните изучать только алгебру. Если мы дадим им 1000 лет, а никто из них, все их вместе взятые, не изучат алгебру. Только один предмет. Не изучат, только одно направление математики. Не изучат. Потому что в алгебре, если даже они вместе, если мы возьмем 100 профессоров математики, ты должен спросить у них, вообще-то нету такого понятия, как профессор математики, или профессор медицины, или доктор медицины. Нет. Это только для общественности. Но те, которые разбираются, они знают, что нету такого понятия. Потому что если ты скажешь, что я профессор математики, и ты скажешь, они скажут тебе, кто знает, скажет, в каком направлении? Если ты скажешь алгебра, ты еще скажешь, а в алгебре какой департамент или какое разделение алгебры? Он скажет тебе, что скажет? Он назовет, кто-нибудь математик здесь? Алгоритм. Если ты возьмешь алгоритм, тогда ты должен спросить, хорошо, какой раздел алгоритма? Ты профессор. Вы слушаете меня, да? То есть даже в самой предмете одно, направлении одно, алгебра, невозможно, чтобы человек был профессором там.
Потому что всю жизнь его 100 лет или 200 не хватит, чтобы изучать алгебру. Не хватит. 1000 лет не хватит. То же самое, если мы скажем, человек, профессор или доктор, хирург, самый умный, Шалимов, допустим. Где он? Какое направление у него? Глаз, да? Сердце. Сердце, вот. Он хирург по сердцу, скажем, направление. Или Ломоносов, или кто-нибудь. Амосов, да? Это сердце у него, Амосов. Вот, кардиолог. Мы говорим, что он хирург-кардиолог. Но даже он, еще есть лучше в Америке, который оперировал Есина. Они, только 1% сердца знают. Братья и сестры, слушайте сюда. Если самые большие умы, это только медицина, это только одно направление. Это только сердце. Или это только математика, только алгебра. Вообще еще есть сотни тысяч направлений математики. Или сотни тысяч направлений медицины. А он только это знает. И он профессор всю жизнь. Это все его ум. Только... Поэтому я сравнил с тараканом. Потому что ты вообще ничего не понимаешь. Но в твоем направлении, в твоем отрасли, конечно, это гигант. Ну, как мы говорим, наши величины, не величины, светила, вот. Наши светила, да, светила. Светила, что тогда говорит о Боге, который сотворил вообще всю медицину, всю математику? Не просто все математику, но всю землю. И все то, что в ней. Животные, насекомые, люди, земля, география, химия, физика, галактика. А кто из вас знает, как самая маленькая планета какая? Самая маленькая планета. Кто знает? Хорошо. Молодец, правильно. Но слушайте сюда. Земля, вся земля, в которой мы живем, это третий по маленький, самый маленький. Это одна из самых маленьких планет. И слушайте сюда, братья и сестры. Кто из вас знает, что звезды, очень маленькие звезды выглядят, да? Кто из вас знает, сколько раз она больше, чем Земли, планеты Земли? Миллионы раз. Только одна звезда больше Земли. А мы тут еще в Земле не разбираемся. Хотим в Боге разбираться. Привет! Если одна звезда миллион раз больше, чем Земли, и полмиллиарда этих звезд, и Бог один создал их, а ты вообще... Короче, что, как я туда попал? Хорошо, не важно. Короче, фарисеи... Никто уже не помнит, как я туда попал. Кому-то нужно. Кому-то это нужно сегодня. Потому что слишком много раз мы думаем, что мы кто-то. Слишком много раз мы начинаем себя, за крутого себя считать. Но мы никто, абсолютно, Написано, что Бог держит весь мир в своей руке одной. Весь мир — это не Земля. Весь мир — это все планеты. Это все галактики. А еще не говорим о галактике. Сколько раз галактика? Одна галактика. Больше, чем Вселенная в руке Бога. Так что поэтому, чтобы найти, почему Бог меня создал, из этого большого мира, я вообще такой маленький не значит, почему Бог меня создал? Мы должны спросить у Создателя. Я уже понял, как мы сюда пришли.
То есть мы не можем, как созданное творение, задавать Богу претензии или сказать, вот я сам разберу своей жизни, я сам разберу. Как только что человек это делает, 30 стих сбивается в его жизни. Как только что человек говорит, что Бог мне не нужен, или я не хочу принять Иисуса Христа в свое сердце, все, 30 стих сбивается в его жизни. Он становится из тех людей, которые отвергли волю Божью на свою жизнь. Все, он пропал. Пропал. Конечно же, даже в миру некоторые люди уже находят себя, будучи в миру. А вы знаете, почему Бог это допускает? Потому что Бог знает, кем он будет, чем он закончит его жизнь. Бог знает завтра. И благодаря тому, что Бог знает завтра, он позволяет ему, может быть, он заблудится, все блуждаются сначала, а потом найти себя. Будучи неверующий. Он стал президентом или он стал, Но вы знаете, даже не все, кто стал президентом, исполнял свою Божью волю. Это не была воля Божья, они просто стали, кто-то поставили. И они становятся самыми несчастными людьми на земле. Я знаю, что президенты говорят некоторые, что Клинтон говорил, или другие, что это я самый несчастный человек в мире. Потому что, если человек становится счастливым, только тогда, когда он находит свою волю Божью на свою жизнь, свои цели в жизни. Когда человек становится там, где его место. Но Бог позволяет даже неверующим людям иногда добивать свою цель, найти себя в миру. Почему Бог это допускает? Я вам скажу. Это потому, что Бог знает кончину этого человека. Допустим, кто-то сказал, но я не верующий, я не приду к Богу. И действительно он не верующий. Но Бог знает, что Бог нужно было ему помочь состояться, стать президентом, стать бизнесменом или учителем или врачом. Во-первых, ради тех людей, кому он должен помочь. Во-вторых, может быть, ради другие Божьи цели, которые он сам не знает, но которые связаны с ним. То есть некоторые люди, которые не верующие, но они используют, Бог их использует, чтобы осуществлять свои цели. Вы знаете, что это есть. Хотя они отвергают и так далее, но Бог позволит таких людей стать таким человеком, быть на том месте, чтобы исполнить его волю. Допустим, одна сестра мне говорит, мой муж вообще не хочет идти в эту церковь, вообще ни в какую негру не переносит. Хорошо. Да, но Бог, он хороший человек, он состоятельный человек, он нашел себя и так далее. Это Бог же ему это дал. Если Бог не даст, он не получится. Бог позволил этому делать из-за его ребенка, который Господь уже избрал, чтобы использовать. А он не знает, он думает, я такой. Или другой стал государственным деятелем, успешным. Он не знал, почему он способствовал миссионеров. Но он стал на том месте, который он должен быть. Вся его жизнь, он должен быть стать туда, только потому что Бог знает, что он должен быть помочь своему народу. А он не знал, он не верующий, он думал, что потому что я такой. Бог все контролирует. Давайте скажем, Бог все контролирует. Наша жизнь зависит полностью от Него. Целиком моя жизнь зависит от Него. Итак, но беда таких людей, которые даже достигают миру и находят свое предназначение, смысл своей жизни, заключается все равно еще беда там есть, пока они не покаятся. Потому что написано, что только Божье благословение обогащает и печали с собой не приносит. Так что любое обогащение, любое предназначение, любой смысл, который Бог находит в себе, в жизни, в миру без Христа, вне Бога,
как ни крути, будет иметь печаль с собой. Напишите это собой. Любое обогащение, любое предназначение, любое исполнение цели, если вне Бога, написано, будет завлекать с собой печали. Потому что только Божье благословение обогащает. Бог обогащает, нет проблем, когда мы с Ним. Но Его присутствие еще ограждает. Потому что Божье благословение обогащает и печали с собою не приносит. Печали с собой не приносит. Остальное благословение принесут печали слева, справа, спереди, сзади. Вы понимаете меня, да? Поэтому важно, чтобы мы нашли волю Божью на свою жизнь. Поэтому то, что проповедует этот доктор Майлз Монро, это важнейшая тема. Я же тоже написал книгу в этом направлении, осуществляя свое призвание. У меня есть книга об этом, кто не знает. Но то, что как он это преподносит, это шокирует даже меня. Потому что это глубина большая. Я просто решил продолжать это, тем более Бог это тему уже вложил на сердце здесь. Братья, мы уже в воле Божьей, что мы приняли Иисуса. Мы уже призваны и мы уже избраны. Но быть возле Иисуса, возле Творца, это еще не значит, что... То есть это значит, что мы уже имеем доступ к своей цели, к Божьему предназначению, но мы должны выяснить у Него. И даже после того, как мы уже возле нашей воли Божьей, если кто еще не знает, к чему Он призван, обычно, когда мы приходим к Богу, это потому что Бог уже тебя все определил. Если ты еще не открыл, это вообще нужно просто спросить у Бога. А если даже ты не можешь слышать голос Бога в этом направлении, все равно ты достигнешь при одном условии. Иисус говорит, Евангелие от Матфея 6:33, что ищите прежде Царствия Божие и правды Его, и все остальное приложится вам. Если ты будешь искренне от души искать Бога, будучи в церкви, будучи верующий, будешь ходить за Ним, искать Его лицо, Он рано или поздно, если ты ищешь прежде Царства и Его правды, рано или поздно Он тебя откроет. Даже ты можешь не получить ни откровение, ни сон, ни, что-то фантастическое такое. Но ты просто обнаружишь себе все. Ты просто себе обнаружишь, если ты будешь искать Царство Божие и правды Его, ты просто себя найдешь в этом воле Божьей. И какой бы незначительно она не выглядела, это принесет тебе удовлетворение. И в этом есть в чем ты прославишь Бога. Вы здесь? Но здесь то, что меня больше всего поразило, это то, что эти люди смогли отказаться от воли Божьей за их жизнь, несмотря на то, что проповедовал Иисус. Иисус был очень помазанный, я вам скажу. Иисус был Богом во плоти. Но это не пастор Сандей, это не доктор Майс, это не кто-то другой. Это был Иисус, лучший проповедник, который когда-то ходил здесь на земле. Иисус. Написано в Евангелии от Иоанна 4:34, что Бог дал ему помазание без меры. Бог помазал Иисуса без меры, абсолютно, без ограничений. Вроде бы при таком проповеди ты должен только лег и сказать, я хочу. Да, многие это говорили в 29 стихе. Они воздавали славу Богу. И они нашли волю Божью на свою жизнь. Они приняли крещение и начали служить Богу. Но есть некоторые, которые умудрились отвергнуть волю Божью на их жизнь. Даже при проповеди Иисуса. Тогда то поможет. Но Иисусу было плохо от этого. Что неужели
Ви не понимаете это все. Я был послан, чтобы вы нашли себя в жизни. Я спустился с неба на землю, чтобы вы могли взять свое предназначение. Братья и сестры, если вы здесь первый раз или, я не знаю, много раз, я умоляю вам, если вы больше никакую роль в этой жизни не выполните, найдите свою цель в жизни. Найдите свое предназначение в жизни. Один брат говорит, я живу, и я живу. Я обнаружил, что я живу, и я продолжаю дышать, и все. Не надо просто дышать. Многие так и живут, только дышат, и все. Спят, просыпают, на работу, бумагами, гуду. Опять куда-то побежал, домой, спят. Да, спят. Приходят опять спать. Опять в суете, опять. И они не осознают, когда им уже 70 лет. А воле Божьей уже поздно. Должен выяснить. И не отвергнуть волю Божью о себе. Я сказал, что есть два способа, как люди отвергают от воли Божьей своей жизни. Первая воля Божья, это как эти, которые мы говорили. Они отвергли от воли Божьей спасение. Они вообще не спасение, они конкретно идут в ад. Второй способ, как люди отвергают волю Божью о своей жизни, это когда люди призваны Богом и даже откликнулись на Божье призвание. Они покаялись, будучи верующими, но никогда не становятся серьезными с Богом. Они уже во Христе Иисусе. Бог уже простил их грехи, но они никогда не делают следующий шаг. Они никогда не делают следующий шаг. Они спасены, слава Богу. По праздникам пойду в церковь. Раз в месяц. Посижу и уйду. И жизнь их пролетает таким образом. Пролетает. Но есть эта возможность реальная, масса таких людей. Знаете, наша церковь, вы знаете, что в следующее воскресенье, вот это воскресенье у нас служение помазания опять, да? 12 часов. Так быстро вообще в эти дни проходит. И 12 часов будет служение. В воскресенье будет 12 часов служения здесь. И я хочу всем сказать, у меня будет такая проповедь, которой нужно будет всем отдельную новую тетрадку принести. Кто хочет сделать бизнес, вот хорошее вам приложение, потому что другие не знают. Закупите 3000 как минимум тетрадки, и я направлю их все, чтобы они купили у вас. Потому что нужно будет всем тетрадки. Так что передайте всем людям, тетради будут не для конспекта, конспекта есть, но я хочу, чтобы все взяли тетрадь о другом деле. Что-то другое будет. О чем я буду говорить в воскресенье. Но не сегодня, но в воскресенье. Служение помазания. Окей. В воскресенье 5000 человек будет здесь. Будет забитый зал. Хорошо? Но если честно, может быть 6 будет, может больше. Я не знаю, сколько из них действительно исполняют свою волю Божью на их жизнь. Я не знаю. Но как проповедник я должен делать свою лучшее. Я должен проповедовать им. Но слушайте, будучи спасенный, верующий, искупленный кровью Иисуса, ты можешь прожить свою жизнь пустую. Возможно прожить жизнь пустую. Возможно прожить жизнь пустую. Да. Возможно, если ты не живешь в грехе, ты пойдешь на небо. Да. Если ты живешь нормальной жизнью, ты читаешь Библию, ты войдешь в Царство Небесное. Но твое спасение будет сравнено с спасением этого вора возле Иисуса. Вы помните? Когда распяли Иисуса, он не успел ничего делать для Бога. Но, слава Богу, что он заскочил, как мы сказали, выскочил в Царство Божие, или вскочил, вошел, успел. Но без наград, без достижения, без, приобретения на небе.
No, bratia, ja nie haszu iti na neba pustimi rukami, Niet, ja nie haszu polushi asujdene na nebe. Ja haszu pania, volu boji na spojizem i ispone chivo. Moisei bi rajdion, shobi ispone apediloni sel. Shobi vivesti is dete Israela, is Egypta, is rapswa. Aaron bil prizman, lia stoje basho isele. No vrode beni oshins na shite noe. No važno je. Это цель дела. Чтобы быть перевозчиком Иисуса Навина. И на Моисея. Перевозчик. Как же перевозчик? Это была его цель. И он исполнил это предназначение. Сестра, старшая сестра Моисея была рождена для простой миссии, чтобы сохранить жизнь Моисея. Маленький. Вроде бы все. Ради этого человек родился. Да. Иосиф был рожден ради того, чтобы презервировал, сохранил род избранного в Египте. Авраам был рожден с целью, чтобы родить Исаака. Хотя много событий после этого и так далее. Бог дал ему обетование. Он был избран, чтобы быть отцом многих народов. Но если он не родит, если бы он не родил Исаака, он бы никак бы не стал отцом многих народов. Никогда в жизни. Это было, и в этом его миссия закончилась. Но Исаак был рожден, чтобы именно в этом силе, общей силе, сыграть свою роль. Чтобы стать отцом многих народов. Вроде бы, да? Но его роль только быть отцом двоих. Исаака и просто быть отцом Якова в основном. Чтобы родить Якова. А Яков уже был рожден Богом. Чтобы породить 12 колен Божий. Иосиф, папа Иисуса, не папа, муж Марии, муж мамы Иисуса, был рожден, он даже не мог трогать ее, он даже не имел интимные отношения с ней, он даже не трогал ее, но он был возле нее, просто чтобы быть группой порядка возле нее. Телохранители. Просто чтобы поддержать ее, возить ее туда-сюда. Как ты можешь такое делать? Ты даже ее не можешь трогать. И ты просто провожаешь ее туда. Ты что, раб? Ты вообще уже совсем было. Предназначение. Каждый имеет свое предназначение. Не то, что ты уже родился, а потом ты должен искать, а что для меня, а что мне делать? Может быть, бизнесом заняться. Может быть, врачом стать. Может быть, учителем быть. Нет. Бог сначала находит цель. А потом зачинает человека. Чтобы он вырос, чтобы он нашел Бога. И тогда Бог его возьмет за руки и приведет к этой цели, ради чего он его сочинял вообще-то. Сочал. Вы понимаете, да? Я, допустим, думал, я буду журналистом. Я хотел стать профессором, доктором философии. И я пошел в университет. Но как только что я закончил университет, меня пригласили на аспирантуру. Бог мне сказал, нет, отложи твой диплом. Ты будешь вообще другим человеком. Миссионером. Кем? Это Божья сила. Я благодарю Бога, что я был верующим. Если бы я был неверующим, я бы гнался за каким-то президентом интервью. Что вы скажете? Я бы работал журналистом. Зарабатывал бы деньги. И служил бы мамоне. Потому что, кто бы вы не были, кто-то ваш Бог все равно. Либо деньги твой Бог в этом мире, либо Бог. Это Иисус сказал. Это Иисус сказал. Это Иисус сказал. Он говорит, что есть два Бога в этом мире. Даже не дьявол, нет, деньги.
Jest bedni ljudi, vomže, da? No, ich Bog, te которые не спасены, они все равно ищут деньги. И готовы делать все ради деньги. Деньги есть их Бог. Но когда мы зарабатываем деньги, и мы способны отдать деньги, чтобы осуществлять Божью волю, тогда мы уже становимся Богом, Господином над деньгами. Вы думаете, почему люди не могут платить десятину? Потому что им плохо. Им жалко. Почему люди не могут дать? Потому что деньги владеют ими, они не владеют деньгами. Страшное рабство. Они думают, что они владеют. Это я имею деньги. Но на самом деле деньги командуют им. И есть еще хуже ситуации. Когда у тебя нет денег, ничего. И ты все равно бегаешь за деньги. Заработай, и не зарабатывай ничего. Не зарабатываешь ничего. Найди свою цель. Найди свое предназначение, проще станет. Проще. Тогда работа уже не будет тягом каким-то бегезням. Слушайте, там мы говорили, что тот, кто не знает свое предназначение, когда цель неизвестна, когда предопределение неизвестно, тогда злоупотребление неизбежно. То есть, когда вы не знаете, для чего предназначено что-то, вы начинаете злоупотреблять. Смотрите на меня и слушайте внимательно. Многие люди, они не знают цель работы. И поэтому они злоупотребляют работой, и работы злоупотребляют ими. Работы – это то, чем мы занимаемся, когда мы уже нашли свое предназначение. И это мы делаем, чтобы исполнить свое предназначение. Мы работаем, потому что это мое призвание. Я работаю, потому что я служу. Это моя жизнь, это не профессия. Это мое призвание. Я это делаю, потому что мне нравится это делать. Это идет от меня. Естественно, это естественно от меня. Это мое призвание. Но многие из нас, мы работаем не поэтому. Это мое место. А многие из нас, мы работаем только чтобы откуда-то получить вот какие-то копейки, деньги. Работа не предназначена, чтобы получить деньги. Работа предназначена, чтобы реализоваться. Чтобы реализовать себя. И слушайте сюда. Если вы работаете только чтобы получить деньги, вы будете несчастливыми. Но если вы работаете, чтобы реализовать себя, у вас будут и деньги, и счастье. Разница ваша. Потому что вы знаете, что это свое место, это ваше предназначение. Аминь. Но когда люди приходят к Богу, второй способ, как они отвергают волю Божию, а их жизнь, это то, когда они приходят к Богу, пришли, и никогда не выясняют у Бога. Для чего ты меня создал? Чему я призван? Хорошо, кто-то говорит, но я спрашиваю, но мне ничего не открыто. Класс, чудно. Но есть другой способ, как выяснить. Ищите прежде Царство Божие и правды Его, и все остальное приложится вам. Откроется тебе, хочешь не хочешь. Но сначала ищи правду Божию, Царство Божие. Будь серьезным с Богом, служи Богу лидером, прихожанином, в твоем призвании, и ты просто обнаружишь, что Бог тебя, ты обнаружишь просто, что однажды, что ты уже пришел сюда. Ты уже просто видишь, что ты уже в этом. Ищите правду Царства Божие, правда Его, все остальное приложится вам. Но, написано, фарисеи и книжники отвергли волю Божью о своей жизни. Страшное дело. Когда человек отвергает волю Божью на свою жизнь, кроме того, что он погибает, это значит, что он не может быть спокойным человеком в жизни. Он будет дергаться, он не будет мира. Давайте я вам покажу. Нету мира там, где нет воли Божьей. Напишите себе, нет мира вне воли Божьей.
нет мира вне воли Божьей. Давайте откроем с вами Деяния апостолов. Деяния апостолов, 20 главу. Посмотрим жизнь Павла. 24 по 27 стихи. Но я ни на что не взираю и не дорожу своей жизни. Потрясающее приложение. И не дорожу своей жизни, только бы с радостью, давайте скажем, с радостью совершить поприще мое и служение, которое я принял от Господа Иисуса. Посмотрите то, что Павел говорит. Я ни на что не взираю. Я не хочу ничего знать. Я ничего не ищу в жизни. Приоритет другой. Приоритет становится другим. Если раньше я ради чего-то, ради того, но он говорит тут, я ни на что не взираю, ничего больше не ищу, кроме исполнить служение и призвание, которое Господь поручил мне. Приоритет. Исполни свое призвание. Дальше. Когда человек находит себя, его приоритетом в жизни уже не становится побочными делами. Он знает свое призвание, и именно ради этого он уже живет. И для него уже ничего не значащее. И даже Павел говорит, что он даже на свою жизнь не взирает. Единственная вещь, слушайте это внимательно, за которой стоит отдать жизнь, это за веру свою, за Господа Иисуса, потому что Он отдал жизнь за меня. И второе, за то, для чего ты создан. Потому что даже если ты не готов отдать жизнь за твое призвание, все равно ты отдашь жизнь, все равно. Однажды ты отдашь, ты попрощаешься с жизнью. Но стоит жить и отдать жизнь не за болезнь, не за суеты какой-то, не за убийством, стоит отдать жизнь за то, для чего ты и был рожден. Поэтому жизнь была тебе дана, во-первых. Жизнь была тебе поручена, чтобы эту цель осуществлять. Поэтому и умирая, осуществляя эту цель, это не потеря, потому что для этого и жизнь это и была дана, во-первых. Вы понимаете меня, да? Вот почему ученики Иисуса Христа, апостолы, все отдали свою жизнь за Евангелие. И это было предназначение для них, это был класс для них, это было, они говорят, это было исполнение их цели. Хотя нам не приходится это делать сейчас, слава Богу, но нужно тратить себя, тратить свою жизнь, не удерживая ничего. Если ты найдешь свое призвание, стой там он. Только за две вещи можно отдать жизнь. Аминь. Павел это говорит. 25 стих. И ныне вот, я знаю, что уже не увидите лица моего все вы, между которыми ходил я, проповедуя Царство Божие. Поэтому свидетельствую вам в нынешний день, что чист я от крови все. Это второе то, что я хочу сказать. Послушайте меня внимательно. Всякий человек, который не нашел свою волю Божию, цели в жизни, который не принял волю Божию на свою жизнь, на таких людей остается кровь других людей. Допустим, если я призван быть врачом от Бога, и я не нашел его, отказался или как-то отверг волю Божию на свою жизнь и стал учителем где-то в сельском школе. Есть люди, которые должны были бы жить из-за моей медицины, из-за моей практики, а я его не нашел. Кровь их остается на моей руке. Если ты призван быть бизнесменом, и ты стал бизнесменом, но деньги ты просто где-то оставил. Ты призван. А вы же знаете, что кому Бог доверяет деньги, прежде всего, это чтобы распространять его царство. Но ты не знаешь, что тебе все равно. Есть люди, которые могут быть спасены, которые должны быть спасены. А если человек спасен, это все в жизни, это в самой высшей стадии. А ты тратишь деньги куда угодно, только не на спасение людей. Но это же то, что дьявол хотел. И здесь? Дьявол же именно этого хочет.
Делай, что хочешь, но только не на спасение. Только чтобы Евангелие не проповедовано. Дари людям, желай, что хочешь, но только не на проповедь Евангелия. И ты теряешь свое призвание. Теряешь свое призвание. Или ты призван быть финансистом Евангелия, и ты пошел и стал профессором. Кому это нужно? Будешь учить, ни ты не счастлив, ни твои студенты не счастливы. Вы все frustrated, разочарованы, разбитые. И кровь этих людей, кого ты должен бы спасать, кого ты должен бы спасать, где они остаются? В твоих руках. Вы слушаете меня, да? Кровь этих людей, которые твои деньги должны были привести к Богу, остаются в твоих руках. Вот, это то, что и написано здесь. Он говорит, что слушайте, ваша ничья кровь уже не остается в моих руках. Я сделал свое предназначение. Это то, что ты призван быть проповедником. Бог исцеляет женщину, сейчас у кого женская болезнь, фибриомы. Будьте исцелены и здоровы во имя Иисуса. Вообще все, у кого женская болезнь, положите руку на себя. Я запрещаю эти болезни, я запрещаю эти недуги. Я постановляю здравие и исцеление во имя Иисуса. Аминь. Допустим, я призван быть проповедником. Я пошел стать журналистом. Бегу за людьми, беру интервью туда-сюда. Что вы думаете, что будет? Эти люди погибнут, пойдут в ад, и их кровь будет в моих руках. Это то, что Павел имеет в виду здесь. Что я нашел свое призвание, я исполняю свое призвание, и ничья кровь не осталась за мной, ничья кровь не есть в моей руке. И говорит дальше. Я чист от всякой крови. 27 стих. Ибо я не упускал возвещать вам волю Божию. Это значит, если человек не возвещает волю Божию, не исполняет волю Божию, кровь этих людей, которые должны были это слышать, остается за его рукой. Нет мира для таких людей. Потому что они не спасают людей. Потому что они не исполняют свое призвание. Нет мира. Нет мира. Конечно, я хочу сказать еще, что если ты призван быть проповедником или, допустим, врачом, то из вас знает, что сразу никто не становится врачом. Конечно, есть процесс. Есть процесс. Но то, что тебя гарантирует, что ты станешь, твое призвание, рано или поздно, это искать прежде Царство Божие. И быть верным в этом малом. И ты можешь быть уверен, что все равно я дойду до своей цели. Допустим, я был призван быть проповедником, когда мне было 19 лет. Я видел картину, которую я еще вижу до сих пор. И я слышал голос Бога. Явно. И после этого я ждал еще. Только через 5 лет я начал проповедовать. Только через 5 лет. А только через, через 8 лет я начал церковь. Или через несколько, я не помню, через сколько лет. Я начал действительно быть пастором. То есть это не сразу. Но верность, искание Царства Божьего прежде, и правда его тебе сохраняем в Руссу. Я не проповедовал, но я был студентом, но я служил Богу, я старался быть верным малым. Так что кто еще не знает свое призвание, или кто еще далек от своего призвания, просто быть верным там, где ты есть. Будь в Царстве Божьем, ищи прежде своего Царства Божьего, и ты обнаружишь, что все остальное приложится к тебе. Аминь. Аминь. Кто здесь знает, что он уже нашел волю Божью на его жизнь? Он знает. То есть, может быть, вы еще не дошли. Может быть, это будет через 10 лет, через 5 лет, через 10, 20. Но ты знаешь, что ты знаешь. Ты просто знаешь, к чему ты призван. Это хорошо. А кто еще не обнаружил свое? Некоторые люди воздержались и так, и так. Но вы уже во Христе Иисусе. Вы уже пришли в церковь. Это уже на полпути. Вы уже там, где вы можете открыть себе эту волю Божию. Вы слушаете меня, да? Вы уже там, где вы сможете открыть волю Божию. Так что, но это большой вопрос. Иисус говорит, эти люди,
Библия говорит, эти люди отвергли волю Божию на свою жизнь. Это пол проповеди. Но я думаю, что уже все то, что вам надо. Давайте преклоним нашу голову. Закроем наши глаза. Если вы уже нашли волю Божию на свою жизнь, скажите Богу, чтобы Он помог вам, открыл вам путь. Призовите эту волю на свою жизнь, чтобы вы могли достичь максимум, чтобы вы могли достичь свое призвание, чтобы вы могли дойти до той цели, которую Господь поставил перед вами. Но если вы еще не нашли, вам еще не известно, будьте уверены об одном, что вы не отвергли волю Божию. Что Господь, я не хочу отвергнуть свою волю, только открой мне. Конечно, это приходит через верность малом. Но спросите у него, открой мне, Господь. Я ищу Твое лицо, я верю Тебе, я хочу исполнить Твою волю. Дай мне знать, в чем оно состоится. Во имя Иисуса Христа. Аминь.